Дорогие друзья, всем привет! Сегодня у нас на обзоре контейнер для сбора пыли к пылесосам Tefal Expert 360 и 3.60. Полный перечень подходящих моделей приведен в таблице по ссылке в описании. В процессе эксплуатации с механических воздействий на контейнер могут образоваться сколы и трещины. Если вы столкнулись с этой неисправностью, то единственным верным решением будет замена его на новый, без попыток починить или заклеить. По ссылке в описании вы сможете приобрести контейнер, фильтр для грубой и тонкой очистки и другие составляющие для вашего пылесоса. Получить бесплатную консультацию о совместимости с вашим устройством можно у наших специалистов. Контакты мы оставили под видео. Спасибо за просмотр. Всем пока.